Наша студия называется ⁇ Студия с участной классической хореографией ⁇ Флай ⁇ Основное направление нашей студии ⁇ это классический танец и современное направление классического танца ⁇ contemporary, джаз, модерн. Студия родилась в 2012 году, открылась сразу с большим набором. Сразу у нас было много детей и, в принципе, все эти дети остались. Последний раз конкурс был у нас первого. Ноября в Одессе, 31 и 1 ноября. Это был чемпионат Украины э, по танцевальному шоу и Гранд-приоф Украины. Это два конкурса было. Мы танцевали первый и второй день. Привезли туда пять номеров. Ездило нас вместе с родителями 60, ну, 65 человек. В общем. Э, детей было 45. Мы заняли все первые места по всем номинациям, по всем возрастным категориям. У нас были первые места. Взяли все, что могли и э, получили специальный приз от организаторов чемпионата. Это был денежный приз. Денежный приз небольшой, э, но совместно с детьми э, и родителями мы решили его передать э, на благотворительность, в помощь э, нашим воинам АТО. Э, и э, сегодня э, так торжественно для детей и детей. Э, для нас, и для меня, для руководителей, для родителей мы передали эти деньги волонтерам. Большое спасибо детям за то, что они такие молодцы. Цей колектив Флай в Білій церкві саме найкраще. Ця студія для мене як другий дім. Сюди я приходжу з радістю і буває, навіть не хочеться уходити з тренування. Хочу продовжити своє життя із танцем. Хочу навчитися в Ульі Михайловні багато чому іще. І, ну, Дякувати їй за життя за її гарне навчання і за те, що вона дуже прекрасна людина. Ольга Михайлівна є для нас прикладом для наслідування, адже вона е, вкладає в нас всю душу, всі свої знання. І чесно, е, хочеться сказати, що на репетиціях буває навіть заміняє маму. Це трудно повірити, але я теж готи вивчав хореографію педагогічному. До сих пор помню всі там позиції ног. Там плее я уж не помню там всего. И вот как раз благодаря хореографии я исправил свою походку. У меня постоянно была косолапая походка, вот когда-то юношеские годы. И я потом исправил ее, научился ходить с носка, как это положено, и таким образом исправил ее. Ну вообще, если серьезно, я вот не перестаю удивляться, последние 9 месяцев я постоянно говорю об этом, что... Мало того, что я обожаю увлеченную молодежь, вот кое вы и являетесь, постоянно вы чем-то занимаетесь, увлекаетесь. И у нас, я с каждым днем все больше узнаю такой молодежи, все больше я ее вижу в нашем городе. И меня это вот безгранично радует. Меня радует, что у нас растут маленькие патриоты. Я рад, что у нас растут люди отзывчивые, восприимчивые к чужой боли, которые способны помогать, способны увлечься чем-то и приносить пользу обществу. Спасибо вам большое за это.